7 лет от роду Федор остался сиротой. И неизвестно, как сложилась бы судьба мальчика, если бы не большой Федор, старший брат. Невысокого роста, но неимоверно выносливый и сильный, большой Федор перемахивал через изгородь с поклажей в 1 центнер. После смерти своей жены он воспитал 2 дочерей, братьев и сестер, заботился о каждом. Федору 20 лет. Как и вся молодежь того времени, он весь в запале стахановского движения. Уехал из родного села на Золотой Алдан по призыву комсомола. На прииске Арачон он впервые познакомился с русскими парнями, веселыми, разбитными и работящими. У них учился русскому языку и сноровке шахтера-откатчика. А после смены многие из новых его товарищей спешили на курсы ворошиловских стрелков. Выполнить нормативы и стать ворошиловским стрелком не стоило труда бывалому охотнику. Золотой песок шел в казну Родины, а Федор по возвращению в родной Крест-Хальжай стал и механизатором, и охотником. С первым снегом он ступал на привычную охотничью тропу. К тому времени встретил и судьбу свою Аннушку. Они нарекли своего первенца именем старшего брата Федора. К началу войны Федору Охлопкову исполнилось 33 года. В августе в самую сенокосную страду принесли ему повестку. «Ну что же, воевать так воевать», — решил Федор. На что большой Федор, говорят, ответил: «Воевать, брат, не сено косить. Но коль и тебя, человека семейного, призывают, знать война затянется». Животноводство – одна из важнейших отраслей сельского колхоза. В этот день до самой ночи раздавали повестки по селам. Среди сотни призванных был и двоюродный брат Федора Василий. Им повезло попасть в одну часть и воевать плечом к плечу. Федор Охлопков прошел по военной дороге от начала и до самого конца. Рядом, один за другим, сраженные вражеской пулей, снарядом или бомбой, падали товарищи. А он, как в поговорке, смелого пули боится, словно заговоренный, в любой атаке оставался живым и невредимым. Даже после войны он не любил говорить о своем везении, словно до сих пор не верил, как можно было выжить в таком аду. После присвоения ему звания Героя Советского Союза Николай Егорович Мординов хотел написать книгу о нем. А Хлопков недоумевал, как можно писать, если сам не воевал. Он высказал писателю свою давнюю боль, которую носил годами. «Я убивал людей, а у них были и отец, и мать, и дети». На что Николай Егорович ответил: «Федор Матвеевич, это же были фашисты. Ты защитил то, что они хотели у тебя отнять и разрушить». Лето 1942 года. Враг рвался к Сталинграду и на Кавказ. Чтобы оттянуть оттуда его силы, командование советской армии провело ряд наступательных операций под Великими Луками и Ржевом. Здесь Охлопков получил свое 4-е ранение и 1-й боевой орден – Орден Красной Звезды. Через год – Орден Отечественной войны 2-й степени. Всего за период боев в Смоленской области Федор уничтожил 51 гитлеровца. Сегодня имеются сведения, что на Ржевском направлении наших воинов погибло больше, чем на подступах к Сталинграду. Дивизия, в которой служил Охлопков, только за неделю с 10 по 17 августа потеряла убитыми и ранеными свыше 6000 бойцов. Так, день за днем, месяц, год, второй ходил он в атаку, продолжая наращивать счет, предъявленный фашистам. Вскоре его имя стало известно всему фронту. Появились статьи в газетах. В одной из них Федор Охлопков сказал корреспонденту: «Воевать равнодушно нельзя. Надо ненавидеть врага всеми силами души». Весной 1942 года он впервые взял в руки снайперскую винтовку. Боевая слава снайпера связана со 179-й стрелковой дивизией 43-й армии, в которой служил до 1944 года.
Снайперское движение зародилось в 1942 году. Снайперами стали Кульбертинов, Гуляев, Миронов, Ковров, исчислявшие свои боевые счета сотнями уничтоженных фашистов. Пальма первенства среди снайперов принадлежала, конечно, Федору Охлопкову. Ему помогала интуиция охотника, а в бою четкая самодисциплина. Ничего не делал наавось. С одного места стрелял только один раз и сразу менял позицию. Терпение и выносливость не однажды спасали ему жизнь. Счет уничтоженных фашистов продолжал расти. Федора Охлопкова более 6 раз представляли к правительственным наградам, в том числе к высокому званию Героя Советского Союза в 1944 году. На фронте за снайпером кто только не охотился. И зенитчики, и автоматчики, и те же снайперы. Потому срок жизни снайпера на передовой длится недолго. А Федор умело использовал треск пулемета, шум боя, гул пролетающего самолета. Под все эти шумы он искусно маскировал свой снайперский выстрел. Таким образом, до начала белорусской наступательной операции его боевой счет достиг рекордной цифры – 429 уничтоженных гитлеровцев. Один воин-якут уничтожил больше батальона врагов. Маршал Советского Союза Жуков. Среди этих солдат в сомкнутом парадном строю шагал Федор Охлопков, лично уничтоживший 429 фашистов. Он чеканил шаг за шагом по кремлевской брусчатке и думал лишь об одном – победа. Это наша победа, а я жив, жив. «20 лет мирной жизни». У Федора Матвеевича и Анны Николаевны родилось еще 8 детей. А Охлопков был счастлив. С каждым из них он вел себя так же, как в свое время воспитывал его большой Федор. Он учил их трудиться на земле, ценить то малое, что было тогда в их небогатой семье. В 1946 году Федора Матвеевича избрали депутатом Совета национальностей Верховного Совета СССР второго созыва, и он дважды побывал в Москве на съездах депутатов. Неоднократно избирался членом Якутского обкома КПСС, активно работал в родном совхозе. Кини постоянно нар үлега хиджер болар, олар бейик ехот ербутигар. Кини үлетер хиджен келер, коютан келер болар эте, бете булттан келер. Онтан асыда турдак потна уже үлете бар булт болар. Аны биддемер дорунна хабейне битнен иккен. Че утурта оларонна чай доллар олар нисте болар эте. Оннача еще и духамайда халбути кини би хакя хиднагала. Очуда би кро боллак бути кини тенке хикете хамитите. Хадрети мир халак лампасы екен петен бар болачы. Оннуга калдагана жүйрү кетебе болар эте бит. Оннан гөрөй болбутун кенне Önce de o şaltman tahıllakka bilgineti ötek bütü turar jegil biter. Onunla cebarı ağabıt nanin barı suğulahamıt bir tüyo kostırgı hemsen barı olur eti bittu oyna barı kıracı olurena hami kiyem jiye kadderena hakiyen kurduk eti. Kır askerine kabutçunda kiyen iki dapitna kaddere. Irakhan bağı kurduk eti bu. Dubarız kurduk tuğra kurduk vallahi. Hamay abağı kurara jakenini öyle debağı kurara. Albınağını sımıyalağını burotun ırıktığı bağır. Birgitten olurttan burotun ırıktığı diredi. Altın ülağı bolanam onunla uluqqa na beytinden kulubur bolahatır. Bir kırır takka eter. Ence daktır ületeyen ebeter bolana erki ületeyen türü zararı oğtaq. Erki itisti barıta atıqtaq.
6 мая 1965 года радио Советского Союза передало вести о том, что 5 участникам Великой Отечественной войны присвоено звание Героев Советского Союза. Среди них был Федор Матвеевич Охлопков. С тех пор в Крест-Хольджае их семью называли не иначе, как герои Охлопковы. Ведь и Анне Николаевне было присвоено звание матери-героини. Что за судьба выпала на долю этих людей? Федор пронес через всю войну свой личный счет к тем, кто посмел нарушить мирную жизнь его родины. А после войны он подарил миру столько жизней, что сегодня, в день его столетия, мы вновь видим байгантайский род умножающимся и процветающим.